обвиняет мне использование спецсигналов, когда у меня его нет, нашли какого-то совершенно левого человека, Но. который доказывает, что он выходил из аптеки и что-то слышал. Представляет я. Что... Я, я. Могу его поинтересоваться, о чем я? Меня зовут Скоропута Сергей Александрович. На данный момент я защищаю интересы вот этого гражданина. Мне, как защитнику его прав, вы поясните, в чем дело, что сейчас здесь происходит и какие действия производятся с вашей стороны в адрес человека, которого я защищаю. Демонтируйте спецсигнал. У вас удостоверение есть Предоставьте, пожалуйста. Я так понимаю, вы производите. На бок Дмитро Вадимович пребывает на посаде инспектора отделения ДАИ. Какого отделения? Да, в Киевского района. Киевского района, я понял, как назвать. Дмитрий Вадимович, э, меня интересует, каким образом вы установили, что в данном автомобиле находится специфика? Меня вот это интересует. Вы слышали, какой он пользовался? Я понял, сирена установлена. Правильно. Я уже объяснил. Да. Какого сигнала? Какой сигнал? Звуковой. Звуковой сигнал. Да. Специальный. Я правильно понял? Да. Каким образом вы установили, что он специальный. Меня вот это интересует. Сейчас вот только приедет. что я слышал сигнал. Это, это специальный или нет? Мы сейчас эксперт, Ага, эксперт. <с он привезет с собой пост, где описанный спецсигнал. Правильно понял? Да? Все, договорились. А на данный момент составляется материал на основании чего? А а спец нет, спец Том. Том. Товарищ старший лейтенант Вы сейчас утверждаете В автомобиле стоит спецсигнал И тут же утверждаете, что приедет эксперт Который установит Спецсигнал это или не спецсигнал Вы эксперт? Сейчас приедет эксперт Вы эксперт? Вы эксперт, ответьте на вопрос, на открытый... На меня видно, похоже, что я на эксперт. Не эксперт. Не, Соответственно, не вы не можете установить спецсигнал это или нет. Ну, конечно, верно? сейчас приеду, эксперт. То есть вы не можете установить спецсигнал это или нет? Открытый вопрос, подразумевающий ответ да или нет? Я вам все уже объяснил. Вы не объяснили, вы не ответили на вопрос. Я не собираюсь вам ничего отвечать. что что Обращаюсь официально к вам и требую удовлетворить мой запрос на информацию. Вы эксперт... Я еще раз Я с вами не собираюсь общаться. Я с вами собираюсь общаться. Вами собираюсь общаться. Документы у тебя? Да. Э -э да, да, Отдали документы? Да. Автомобиль задерживается? Да. Задерживается? Протокол задержания составляйте, пожалуйста. Закрывай капот это не вам решать. Он будет делать со своей собственностью. Это моя собственность. Руки уберите от машины. Руки уберите от машины. Старший лейтенант, уберите от машины руки. Или обоснуйте, пожалуйста, законы своих действий. Все, я уже все объяснил Я говорю, руки от машины уберите. Инспектор. Кто он дал право вообще держаться за чужое транспортное средство, за чужое имущество? Кто здесь а, является экспертом? Ну, и готовит, пожалуйста, поэтому, поэтому давайте Сейчас так Сейчас старший лейтенант С, с нагрудным знаком х 0531 Нагло залез под капот Что-то здесь устанавливает И запрещает мне его закрыть На каком основании, я хочу уточнить Отталкивайте, не надо меня отталкивать Что вы делаете? Что за цирк? Что за цирк? За цирк? Я тоже, не даже, не это моя машина Работайте с ней Проезжая часть, это моя работа Закройте капот Никто не будет фотографировать Нет. под какой-то не не ну, Что не вы, снимают, вы, не вы, делаете, вы а? Снимают снимают руки Ноги руки. Руки. А что вас ваш толкается Что ты снимаешь, Я хочу и буду повышать. Не нравится вам это? Соблюдайте законы. Так же, как и вы. Так я работаю здесь. А вы сейчас занимаетесь преступлением, а не работаете. Кроме того, вы не работаете, а служите, товарищ майор. Я вам напомню. Служите. -er. Присягу давали? Вы препятствуете проведению чему? Чему законных на основании, законно Украины о Какой статьи? Пятой. Кто-нибудь законность своих действий подтвердит здесь? Да. Есть у нас. Все, давайте. Что, что демонтировать? На основании спецсигнал. чего вы что-то будете демонтировать? Спецсигнал Где спецсигнал? Покажите мне. Для начала Давай. Вот это спецсигнал. Каким образом вы установили, что это спецсигнал? Я ехал подавал его звуковой сигнал. Есть свидетель, который дал пояснение, что он по подавал звуковой сигнал. Ехать. Звуковой сигнал? Да. характеру звукового сигнала какой? Это сирена? Спецсигнал, да. Спецсигнал? Я да, хочу да. услышать, да. что... Да, крякалка. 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 Это спецсигнал? Да, да это спецсигнал. Аниме, нет, нет, нет. Вы, вы все снимаете? Я на основании чего я вы задал, решили, такой. что это? Здесь сигнал звуковой? Такой, Установим как установил? Заводом да, заводом вопрос, да. мы отправим его на экспертизу, и там дадут все заключение. Не переживайте. Давайте направление. Дадим после изъятия. Сигнал это? или не специально мешаете, э, работать, извините. Вы, вы каким помешаете? образом? Вы меня мешаете работать. Не... Все украинская правовая газета. У меня вопрос, пишите статью, что ли? Я напишу. Меня, да? Я понял. у а меня вопросы есть еще? А, кто будет, да, есть, кто будет проводить... Я еще раз вам напоминаю, что есть начальник ГАИ, обращайтесь. Вы начальник ГАИ, да? А, кто из этих будет проводить все вот эти вот действия? Так, у нас протокол написал? Есть. Я понял. Вы собираете что-то что там снимать? Демонтировать. Да. Демонтировать. Да. А пока вместе с адвокатом поедем. По на штрафплочатку на каком все основании? Демонтируем, все демонтируем, все демонтируем. Ничего можно вы можно на поворот. этом автомобиле не демонтируете. Это имущество гражданина. На каком основании вы будете что-то демонтировать? На каком? На том, что вам показалось, что это спецсигнал? Ничего а не кажется. Не кажется? Тогда подтвердите, пожалуйста, что это спецсигнал. Заключение эксперта есть? Вот и все. Он, стоял, смотри, Он заключение У -у -у. сделал Экспрессию. уже. Так, ему же нужно добраться, чтобы взять. Чтобы добраться ему, конечно. Ему нужно постановление суда. На разрешение и -и -и. До, на досмотр а и Дорожного движения. Водитель обязан Что? предоставить разбросы к осмотру. К осмотру? Конечно. А ну-ка в какой статье это написано? Правила, правила, дорожного какой правила, дорожного какой пункте правила дорожного движения Правила дорожного движения. правила дорожного движения это сказано. Дать возможность. Вы вы Не вы, а вы откройте и почитайте. Я читал. Обязан дать возможность сделать узлы и агрегаты. Осмотр только по решению суда. Да, так же, как и досмотр. Представляете? При... Осмотр, осмотр это является а. внешний осмотр а транспортного не средства. Дмитрий Дмитриевич, что вот. досматривает. свидетели понятые и так далее. Есть свидетели, есть понятые. Процедура какая? Протокол досмотра есть уже? Будет после досмотра. Как это будет после досмотра? досмотра? Сначала, да, должен быть протокол, понятые, а потом досмотр. Стаття 30 Конституції України не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку, інакше як за вмотивованим рішенням у невідкладних випадках, пов'язаних із дратуванням життя людей та майна чи безпосередньо переслідуванням осіб. Далі. Согласно пункту 11 постановлення Пленуму Верховного Суду України 2-го 2008 року, -го як інше володіння, смотри, слід розуміти. Автомобіль автомобіль автомобіль. автомобіль.